Гонщикам удается обойтись без повреждений. Итак, старт открыт. И яхта «Тоник». Яхта «Тоник» — это семейный экипаж Николая Дудки. Он выигрывает этот старт. За ним сразу же по пятам яхта Леся, Это дивизион «Ариан», напомню вам. Ну а также яхта «Сори». Василий Колобов со своей семьей и с детьми. А за ним там яхта «Карина», очень сильный экипаж, вот у «Командора» небольшие проблемы, он никак не может стартовать, потому что его не сопричали. Итак, яхта под «Манюня» которая должна э, Карина уступить дорогу. Хватит ли им скорости сейчас пройти чисто по носу, или им придется делать еще один сильный поворот, покажет время. Карина приводится, вы видите, и Манюня э, делать, э, пожалели, пожалели э, суперник делать поворот. Ну и яхта Галатея мы видим, вот э, рядом с нами яхта Галатея. Кстати, на ней когда-то выиграл чемпионат Украины в городе Черкасы. И тоже вы видите по запорту верштах, Яхта Аврора и Борейч. Расходятся они буквально, вот, буквально в сантиметрах. Ну, работает довольно сильное течение сверху. И поэтому мы видим, практически все пересекли стартовую линию. И не повезло только, по-моему, яхте Командор, которая имела очень неплохие позиции в начале. И теперь благодаря течению их э, в конец всего флота очень испортили свою позицию. Но это парусное скорость и может поменяться каждую минуту. Будем смотреть, что же будет дальше. Манюня Аврора и заметьте Командор, который сказал, что не очень хорошая позиция у него была, но сходив в правильную сторону, они сейчас поправляют очень сильно поправляют свое место в флоте, и уже в абсолютно флоте где-то примерно у них 5-6 позиция. Хотя они были почти практически последние. довольно сложно при таком течении идти в лавировку против ветра, потому что каждый галс бьет течение в плавники и смывает. Верхо мало, серьезно, я сопровождаю, что вот этот шаг, и устремляется на первый. на третью позицию выбралась такие на четвертую, простите, выбралась таки яхта Командор и сразу за ней по пятам яхта Манюня, Максим Давидченко, тренер чемпионов мира в классе кадет, кстати, и тренер с дешевым баллон. Вот видите, всего два лишних поворота и, казалось бы, как был, были близка первая тройка, но тем не менее не хватает скорости обогнуться, они делают повороты, стоят на месте. Это место. гонки, но э, это еще не говорилось, будет еще две гонки, в которых можно будет как поправить свою позицию, так да, естественно и э, ухудшить ее. Э, на второе место, по, моим, э, по моему мнению, вырывается лодка Карина. Хотя сзади не отстает Командор и, конечно же, Яхта Галатея. Пойных по преследуют преследует Манюня. Остальной флот довольно э, сильно растянулся. Ланга, они ушли в противоход. Ну и МЖ с ними ушли в противоход основному флоту. И мне кажется, это более выигрышная позиция. Они огибают, огибают в стар конце стартовой линии и будут стартовать второй раз. А то, если, конечно, сейчас не влупят лору в бочину. Нет, все нормально получается. Разойтись. И это все, это все педступно Это течение, которое здесь самое сильное в регионе. У автолора делает делать по рту к общему флоту. Сергей но я тебе... Роман ушел вправо, но Карина, Карина и Сергей Федоренко идут. В то течение выставляют плавники, бьют в левую сторону дистанции. Сейчас лидерство заключается...

Смотри, всем телефон с телефон. И ваши аплодисменты нашим лидерам. Это Владимир Васильевич, это Руман. Поприветствуем, поприветствуем гонщиков. И они идут на некий знак, который находится возле моста пешеходного. Это красный круглый буй, который, кстати, в в абсолютном зачете. Вадима, того, что у нас есть сейчас, у нас есть еще разбирка по группам, на страница. Если городской федерации парусного спорта, мы сможем посмотреть наши результаты. Я так, черная жемчужина сейчас у них не поднят по фалу спинакер, поэтому у них и не работает. Ребята, по фалу нужно поднять спинакер. Черная жемчужина, вам нужно отобрать спинакер, фал. Я вам подсказываю, Надеюсь, это вам поможет. Дальше Александра Яхтасори с семьей Колобовых. Это яхтенная семья.